Привет! Сегодня на канале Пион. Кстати, я только сегодня обновился, и сейчас мы будем играть. Угадайте во что? Конечно же, метеоритный дождь. Сейчас вы все узнаете по порядку. Ой, я завис что-то. Токс. И посмотрите только на моих дракончиков. А еще у меня есть змея. И здесь должен один быть пион. Мне кажется, что этот похож на пиона. Хотя давай потом назовем его. Ну, ребята, напишите, как по-английскому будет пион. Просто я в гугле, честно говоря, не спрашивал. Ну и вообще, скажите, как этого дракончика назвать? Я очень буду рад прочитать комментарий. А сейчас полетели в далекие края. Вы такие говорите, а чё ты раньше не снимал про аккаунт этот и вообще не снимал про эту игру? А я вам скажу, потому что я, честно говоря, не додумался снимать, и вот чем-то я застрял. Ну и вообще, это Безумик играл на это видео. Так. Ой. Опять застрял, честно говоря. Ну, тяжело дается с управлением мне первоначально. А это что еще за зимняя локация? Ну, в общем-то... А это что за самурай огнеборца, а? Ну, правда, ребята, скажите, что это за самурай огнеборца? Вот мне хочется узнать. Серьезно? Босик. Я дам Сариум. Мне лаги, что ли?
Я забыл покормить своего дракончика. Э-э-э! Куда делся мой дракон? Ёшки-матрошки! Что это за пужа-житель? Мгм. То есть вы хотите сказать, поэтому мама дорогая, но мы приступаем. Это гарпия или кто очень быстро? Опять профукала. Короче, очень лагает. Ну, надеюсь, вам это видео понравилось. Всем удачи. Пока-пока.